Стучит мотор. Сегодня у нас стук в моторе. Производная стука в моторе и стук в моторе. Громкий гул в мотор-колесе. Шум в колесе. Шум в мотор-колесе. Шум в мотор-колесе. Стук по крышке. Биение овода. Всем привет! В данном видео на примере моноколеса InMotion V5F мы рассмотрим одну из причин возникновения такой частой проблемы, как шум в мотор-колесе. Эта причина бывает нечасто, но нашему клиенту, к сожалению, не повезло. Разбираем, смотрим. А вот наша причина возникновения шума. Был отколот магнит и тер по обмотке. И это только возникало при больших оборотах. То есть на холостом все нормально, даже ехать на маленькой скорости на колесе все хорошо. А вот если раскручивать сильно, возникает шум. И вот в другом месте и с противоположной стороны тоже разбит магнит. А теперь вопрос, что же делать нам с колесом, как его отремонтировать? На самом деле выбор не так уж и велик. Тут такой вариант, либо пробовать менять магниты, вклеивать магниты новые, но у нас, к сожалению, нет именно такого размера магнитов. Я таким не занимаюсь, то есть это не очень безопасно. Не могу гарантировать качество выполненных работ. Если мы заклеим, оно может все равно отвалиться на ходу у клиента. Я этому способу не доверяю. Тут такой вариант, либо заменить колесо в сборе. У нас есть в разборках обод, можно поменять обод. Мы клиенту предложили этот вариант. Он думает пока. И также можно просто его разбарахолить, колесо, так как цена вопроса не имеет смысла. Вам спасибо, что посмотрели это видео. Подписывайтесь на канал, если это еще не сделали. Обязательно ставьте лайки. До встречи в новых видео. Пока.